вас, Господи, дорогие братья и сестры. Я раба Божья Надежда с Украины. В первую очередь хочу поблагодарить нашего дорогого батюшка Яникия за его святые молитвы, за нас грешных, за всю Украину, за всю мою семью. По молитвам батюшки к вере, к покаянию пришел мой муж. Он начал молиться, исповедоваться, причащаться. И после причастия, маслособорования, он отошел к Господу по молитвам батюшки. Это все произошло. Также по молитвам батюшки мы с мужем обвенчались. И в моей семье многие произошли исцеления по молитвам батюшки. Поэтому я хочу очень низко поклониться батюшке за его святые молитвы, за его душевные советы. Он всегда за нас молится, всегда дает советы и всегда помогает нам во всем. Спаси вас, Господи, батюшка. Простите нас, грешных. Спаси вас, Господи, батюшка. С Богом, ангелы.